Завершився турнір у другій лізі чемпіонату України з футболу. Овідіопольський клуб Реал Фарма свою останню гру провів вдома на стадіоні імені Віктора Дукова. 7 червня футбольні фармацевти приймали шахтар з міста Свердловську Луганської області. Останнім часом у підопічних Миколи Ліховідова справи йдуть не найкращим чином. На жаль, не стала виключенням і звітна гра. Вже на четвертій хвилині Роман Фаті вперше вразив ворота Овідіопольського клубу. На 31-й хвилині після кутового удару Ролан Погорельцев подвоїв перевагу гостей. А на 84-й хвилині Микита Кислий підбив остаточний підсумок гри 3-0 на користь Шахтаря. Реал Фарма практично завершив сезон, хоча поки що не зовсім зрозуміла доля гри 36-го туру у Овідіополі з Карлівкою, на яку гості не з'явились. Наразі Реал Фарма набрав 44 очки та займає 12-те місце у турнірній таблиці. Друго. Ліги. Якщо Карлівці буде зараховано технічну поразку, то клуб Завідіополю у підсумку підніметься на одну сходинку вище. Та я вже устав повторяти одно і те ж. Ну, же. Плахую ми здали команду, плохо укомплектували, ну і плохо поработали з іграми. Опнеш, я давав інтерв'ю українському футболу. Я сказав, що в принципе, виновата только руководство. Мы-то набрали этих игроков, мы им доверяли, мы их ставили. Ну, если мы проигрываем с крупными счетами регулярно, ну, значит, наверное, ну, правда, в Херсоне там проиграли, дали хоть бой. Но сегодня что-то я смотрю, что наших игроков что-то не хватило. Такая беззубая игра. В принципе, команда Шахтер Свердловска хороший, мне понравилось. Мы таким командам не проигрывали. Это планы Славутича, планы Тернополя. Которым мы здесь не уступили тоже. Ничем не сильнее. И мы не должны были им уступать. Но опять же, спрашиваешь, почему не взял игрока? Почему? Не знаю. Наверное, все-таки у того же Шахтера Свердловска у них другие финансовые условия, и у них база, игроков там приглашают на базы. Они там готовятся, игроки под тренерским присмотром. У нас этого нет. А, а ну, у нас нету Я слышал, что наши игроки, когда попадают за рубеж, там, где надо самому готовиться, где тренер не смотрит, там, что они съели, что они выпили, когда они легли спать. То есть, видимо, вот, где-то тут наш менталитет. Потому что у нас нет базы, у нас нет ну, своей, инфраструктуры. Сам, да, своей инфраструктуры, чтобы ну, готовить игроков, там, смотреть, как вовремя уложить их, там, чтобы вовремя покушали, а сами игроки, потому что ну, ну, сложно понять, ну, видно, что могут, но почему бы он идет и еле ноги волочит, хотя вот нормально выглядел. Тут целый комплекс. И ну, опять же, Всем, наверное, уже надоел, мы уже устали оправдываться. Ну, сцепим зубы, как говорится. Будем работать. Но ну, а будущее покажет. Будем работать с теми, которые более профессионально относятся, которые показывают стабильную игру на протяжении какого-то отрезка и которые хотят играть в футбол и хотят добиваться каких-то результатов, каких-то успехов. Після нетривалої перерви 21 червня червня Реалфарма розпочне підготовку до наступного чемпіонату України. За попередніми даними, керівництво клубу має намір кардинально оновити склад команди та поповнити його гравцями, які будуть здатні позмагатися за найвищі місця у другій лізі.